Природа наделила их чутьем, целительной силой и любовью. От них мы только лучшее берем для сердца, для души и для здоровья. И нет животных краше на земле, нельзя их грациозность не заметить. И словно на воздушном корабле плывут на них особенные дети. Лицо ребенка полное тепла, тандем любви, особенное счастье. Ее такой природа создала, и не зависит доброта от масти. Дотронуться до гривы и обнять. Нашли друг друга человек и лошадь. Особенность души не поменять. Пусть на других она и не похожа, мы чувствуем душевное родство. Вселенная в них силу накопила, как маленькое чудо, волшебство, особенное ипотерапия.